тарахтелка, как всегда. ла ля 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 А ну на баяне за На баяне за А угу. там клавиша нажала. Выпросила две коробочки. И пошли под стадион. Вилку собрали, сыр купили. О, ну, вот как раз. Тут свет есть. Все дела да? А тут сыр взяла, да? На сыроке. У меня сыра. У меня и так вот. Сегодня Игорек. А я не нему Папулечка, что ты кажешь? этот бутерброд, Я а сегодня бутербродик. А, и говорю, сыра забыл выкупить, ну хоть колбаску не забыла. <с exatamente> вот так колбаса ест, это вообще. Да и этот хорошо едят, печеночный. Печеночный намажут, и с борщом, да, хлеб мажут и едят тоже ну, правильно, поедят. Так его давно и делают. Надо поехать вот в этот, что печенку говяжу купить. И Уже автобус вот должен подъехать, да, не печенку. Говорю, сколько магазинов влазили, могли бы это. Я в каком-то магазине даже видел эту. Помнишь? Свежую. И на говядину кто-то. А, да, да, вот а там, там, там. Вот там печенка у них. Смотрю, легкие лежали. Да, а грибочки такие классные получились. Правда, ее. Взять а тут что, Оля, поздувала ветер, наверное, ну, да? Вот. листья. Листья, вот сколько на стадионе было. Смотри. Ты не грябала, ничего? Не, я не приходила. Я дома не грабала, я что У нас милка почти такая была. Угу. Черная. Да, всегда порезанная его. Не, не про стрелку. Я про милку. Ну, стрелки что же пореза? Не у милки, Андрей, было. Ну, было и стрелки, но а ты у милки это каждый И давали же профилактику. Юру все слушали, у нас Юра ветеринар хороший. Все, мои витамины и не все равно, как да. нехватка кальция. Сейчас, не хочу сделать, сейчас я вам казала, да? Что я, я хочу сделать сейчас? натереть. теперь. Сейчас я хочу творог. маленький пипачка, пипачки творога. Яблочко. О! Яблочко. Ну, а, а да -то. А, а то шарлотка уже получится. вот сладкое другое, так сладкое, потому что я не хочу. Та я до кофе собі хочу і сир так 30-40. от рубежой. Говорите, какие у вас есть. Можно жидкость еще. И все так за это самое замешали. Тут десь 2 столовые ложки от І И все, и хватает. И на сковородочку під крышку. Можете в духовку. Я и в духовке туру робила. Но духовка сейчас не заработает что-то. Света на як не прийде. да? Не у нас есть. Те, що з подругою балакала с людой. <різь> тільки ж. Більше часу, навіть. Ну так, вона ж приїхала тільки. Побалакали. Круківські області дощі. Угу. Ну і канал є свій. Буде Карпати. Вона тільки почала заходити дивитися. Як почала, вона в неї давно канали, вона ж їздить на роботу, там оце, це приїхала потихеньку. Опять буде щось, вона готує там, там теж. Так що мої хороші, і діла у нас? А де? Зажигав? <різь> ти, ти, ти опять кудись забрала. и кофе закипело. Да не надо уже это, убирать надо кофе. А, не надо. Отставляй. Че наливай. Так, будешь а ты что, долго жаришь? Нет. Захотелось такого, что, знаете, сыр, это такой вкусный. На улицу ходим. Да, пойдем на дверь, да? Mm -hmm. Что нам нужно холодно посидим на дворе. Так, дети не захотели. Они, они на лекцию сидят, пишут. А ты папа взял уже, да? Да, да. Ну, дети тоже там прямой эфир. Надя не хочет, а я хочу пляцать. Красивые цвета такие. Это же, говорит, запах тут с детства этих тортов. Ну, уборкой территории занимается тоже огнють. Она две поделила, чтобы там один творог. Ряч. Это хочу пули, то Сырный какой-то. Хочу пуль? Да? да. Ты неправильно говоришь. Ты да? данный. Тепло, да, надо на это выгнать. Я да. извиняюсь, я все сербанула. <laughs> так получилось. хочу постасить какого -то. Нет. не, а? не. А, не, не, не хочет. хочу. Добро, пробуйте. Место десерта. Сидела, сидела, Вова побачила. пойду угощу. Чтобы лучше работалось. А до Николая он упал тоже. То все, что защищают территории. тут, я не знаю, рыбалка возьмет, что не. Да тут тех листьев он совесть с Ты вот шелковица упадет, забуду. А вы все все. Наилась уже, кажется, все, можно идти. когда в путешествии. Я еще кофе не допила. Я ну, вот уже все. Да не, я на кого выходишь. Думаю, надо фигу фильм пока. Фильмать надо. Это <свят> <свят> а я на завтра. Да лежит. Так это разогревать надо. Ну да. Чтоб сыр тянулся. Прям тянулся, так хорошо. Давай а чернина буду готова, да? А, ні, треба, да, рис с мясом будет. Надумала. Мясо буду замочили. Она и... ну, вчера еще хотела. Я говорю, есть же что Хотя вчера в магазине, да, по этих сердечек сколько? Ну, да, будет хай бы, да. Будет. И Шукол. такие крупненькие хорошие. Угу. И салат можно сердечками делать. Что хочешь. Мне печенки хочется в сметане протушить. Вот говяжу. Коріну ми все время купували. Це гов'яжа як буде. Ну, як не було, тоді хоч. А тут не було, да, в маркеті це той печінки Корінної. І не було, стегна не було. то би морожений по самий верх, разне. Да. Так от. Кофе, то підемо. Все одно світа поки нема. Поки прийдемо світ може включить. Ходила, сознання теряла. Та дала їй їсти, <гум> <гум> Вона ж почула, що холодильник відкрила. Она ж в Ти є. Ти та... <гум> <Ты> що? <гум> що, Тепло на дворі. Весна на вулиці. Ага. де? Що тут 4 місяці осталось? Що тут осталось? Ага. Уже готуйтесь до весни. Дни, и Уже дни і все. Вже листопада, да, и мы на дворе чай пьем, и кофе. А тоже люди пьют, пишуть, что каже, мы тоже, кажется, на улице еще кофе пьем, так что мы одні. Ну и ветер, как конечно, эти посиделки, а так угу. можно ж посидеть. Угу. Да. О, там загрібає на улице. Кукурузу как позднейшего приедут, молоть будут. Всё. теперь уже никто Всё не надо. Никто не надо. Покушала, облизывается. Ай, Кто <с ты <с такая, я тебя не знаю. Моя красавица. Моя девочка маленькая такая. Пошла она. Да, она. Да, да, пошла. С Вованом. То он ее гоняет, то она его гоняет. Да, якусь траву, да, якусь выбирают, наверное, да? Что сидять ты бачишь. Так, ну что, пойдем, наверное, да, я да. переоденусь, я а пойдем. Да, Нина будет готовить. Помолы. Маленький ветерок, но дует. Тарах-тах-тах, и поле уже чисто. А то это, это, у людей, да, еще не кошеное. пока куда уж уже двое э, э, это... че это поздно че что-то еще же а свет уже включил и бачите а -а -а. раньше я что они могут писать одне еще трех нам оказалось, что до четырех да? Да -да. не будет света с восьми до четырех а оно почти в десять выключили и пол второго включили трактора. И вон там два трактора. Надя, каже, не до вечера закончить. Кажу, ты быстро хочешь. Да, нет, типа, да, да. ну, вот, а. а уже спахан. не Там уже гудят. А нет, не до кинца, что, и... Да, ну и на марке они там Дорого. едешь там, музыку да, слухаешь. Ты шо, Дай -дай. Да ты что? С работы идут слепленные солярки, мазуты. Все старое, трактора старое. Сейчас пальчиком крути там. вот и проезжали мы, сколько полей засеяли этим зерновыми. правильно. Тоже надо. Может, сыпется. Все уже сыпется. В да. листопад же. Вот это угадали, да? Ага. В листопаде листья. А липень, да? Ли... Липень я не пойму. В <реш> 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 ну, я... липне уже липы немає а Чирикает Чуть... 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 а что-то. А. а тут постоянно навет на повороте. Нам тепло. Так нам людям все время надо, чтобы тепло было. А когда морозы, чтобы дожди были. И снега хочется все равно. Да, природе осадки в виде дождя тоже пойдут. Не обязательно да. эту и снег. влажность надо обязательно, обязательно. Фермерам вот так вот, кто землей занимается. Я все вспоминаю, что эту Скважину бурили с тобой. Это, да. угу. На 4 метрах вода уже пошла. Да. 10-метровую пробили, это столб воды у нас 6 метров был. И вот уже когда я, перед войной там полметра воды было. Это 10 метров упало. Это ну, пустая скважина почти была. Поливайте, поливайте. вот так вот. У мамы в колодцах ушла тогда. углубляли, чистили. Земли сколько или ну что, мы тоже раньше мы не купляли так для шопа це. Так и все люди, так, же, Тут вроде, да, вот точки земля тоже хорошая. Да, раз, да, там разъездили. тоже вот купляют и морковку, и чеснок, и кому цибуля надо, если. Ну, цибуля пока есть так, вот. Капусту тоже, сколько капусты купляют постоянно. Люди не дуже сейчас капусту садят там на себе на городе, чтобы так на зиму. Купили и все, сколько кому надо. Я не знаю. Я и люди на базаре сколько купляли. Микрофон задувает. Мы сегодня быстро ходим. Да? Еще без 23, а мы уже на полпути домой. Угу. Румянчик появился. Жарко мне. На я кричала, что ты курточку не Куда я скажу, вроде... ты? А ну, вроде там трошки ветерок дул. Да. А я еще кричу, кажу, это, без курточки будешь это купать еще. Ничего, вроде жарко. Ну, ничего, ну, нормально. Бухать когда спотел. А так нормально. Да. Что то повязка греет, то капюшон надевать ну, надо. Еще одна повязка должна быть еще. Где она? Шапочки, да? mm -hmm. молодежь, ну, ты начинаешь самой. Сывочная шапки, да? Хотя молодежь, смотришь, косы пораспускала, ходит в школу, там идут, mm -hmm. ну, чтобы перед хлопцами. Ж... Mm -hmm. В том году там ходили. В этом а так и так да, они прошли там. А где там не было дороги уже? Мы там что-то ходили, и там... Сходили, так оно по кругу как-то и веселее было. Сейчас, Взад, туда, сюда. Да, что Какая разница, где ходить? Для круг погоды вот хорошо. Да, я и, и, и веток на дороге нету. Угу. Хорошее дело делать. А я не буду. Что, я <свист> ну, Пойдемте. Ну, мы быстрее тракторов идем. Тоже давно грузочку как. Да Сколько да. там? 8? Ну вот, торчат сверху. Там да, у меня зрение я так я 8, что Да, по 8 вроде. 4, 4, Сейчас доедут, перевернут и потом с самого места на обыкновенном тракторе <laughs> в Беларуси 3. а тут угу. И по вроде. Побалакать, чтобы это, покатали. До дома. А что дома делать? Ловщины готов. Найдушки. Как наблюдать это, да? интересно. А Так хлопцы, хочешь заработать, да? А если и уборка хороший заработок это похота угу. угу. аж блестят он Джик развернул, ага. и в другую сторону. А, на месте. Ну-ка, да, сходить начинала, ходили. Ага. У курулза. да. Да, время лететь, я скажу. Сейчас туда-сюда уже новый иду. Все, а там уже его снял. И, и поехал. Так, а что нам настроить, что такая здоровая еда комбайн? Ой, ой, ой. А что, кукурузу можно на сушку Это ж, наверное, по огородам. Вот, смотрю, и машины едут, наверное, а да. мотоблоки. Люди, наверное, сейчас будут косить себе. Да. Тут уже надо, пока дожди не машу, Ух, все это сухое место занести. передисковали и все и удобрения эти листья перегниют. хотя удобрения удобряют добро тут хорошо фермер молодец да, чистится, и там трактора тут косить уже начали тут огород скосил там наверное сейчас кусочками да а очередь хорошая машина поехала. Так, автобус школьный уже. Так, мы уже скоро дойдем. Так, все уже приготовила, уже насыпала всем. Мы дома. Вы дома, да? Как <свес> день прошел? Нормально. Ну, Я думаю, что сегодня было есть. Что было есть? Гречка. Гречка? Ищем. Да. И с чем? А с буряком? С буряком? Ну там чесночок, да, такие? Понятно. Больше кисленьки, конечно, получились. Ничего. Понятно. Какие сегодня уроки были? Сегодня укрмова, математика, так что аналитика. И мой любимый урок физкультура. А тебе можно разве что? Не, ну, ну бегать можно, но рукой ничего не делать, отжиматься, подтягиваться Я же понимаю. Понятно. Так, так что то Сейчас вам покажем, Де, что получилось. Так, смотрите, сколько я не утопила. Оно так пахнет классно. Я не сухие чеснок, я нарезала, брала. Вот такие. Там мясо прилипало туда. Ну, хай. Я его вылаживаю с тарелкой. Сколько нам все хватит? Ну, от два так точно. Мне кажется, не на два, на три. У мамы свиди, птичный салат, листья одни. Ну да, У она, она на диету села. Угу. А у нас плов, я себе чуть-чуть чесночка добавила, хлебушек. Надо шаще достать, Да. З підвалу огірки може, да? Салат не понимаю. З рисом салат будешь? Рис з рисом, да? А У нас шо? ніхто салат не їсть. А картопляний чи він вже кончився? Так рис. З рисом салат? Ну я имею в виду закрутки щось. Огурці, помідори, а, щось таке. А, кетчуп. А кетчуп есть. Ты будешь ее с рисом есть? Конечно. С картошкой хочу. Понятно. Что на ты приносишь? Ну, попытаем, уже еще что будем. Так, ну вот так, вот сейчас будем уже звать батьки. А у нас тики свет включен. Да. Я раздорбил уроки. Ну вот так вот прошел наш день. Всем божаем счастья, здоровья. И всем пока-пока. До да,